Ты знаешь, мама, как везде здесь можно жить. Сначала страшно, но привыкли все живые. Здесь лают пушки, словно псы сторожевые. И самолеты кружат в небе, как стрижи. Ты помнишь, мама, я любил играть в войну. Теперь не так, не до игры, и все взаправду. Вдыхаем пороха тяжелую отраву и ходим в смерть, чтобы послушать тишину. Мне часто снится, будто я опять с тобой, зато потом, когда проснусь, бывает больно. Сегодня, мама, мы не пали в этой бойне. Я снова жив, не стал последним этот бой. Ты отмоли меня от вражьего огня, пусть я ужасно далеко. Ты рядом, мама, держусь за нить твоей любви, держусь упрямо. Ты, мама, жди домой живым меня. Мам, пап, привет, в общем, у меня все хорошо, воюю, вот, долго, правда, к сожалению, но все же так получилось, думали, будет быстрее, жаль, конечно, что вы там остались, вот, ну ничего, скоро вернемся, все будет нормально. Привет, мам, хочу передать привет тебе, хочу сказать, что жив-здоров, все в порядке, скоро будем дома, блин, у нас, да, надеемся, да, хорошие прогнозы вроде. Там старалась, будет видно. Хочется уже соскучиться за вами. Здравствуй, любимая. Вот теперь ты меня видишь, где я, что я. Я обязательно вернусь. Мы добьемся победы. В этом я уверен на все 100%. Иначе быть не может.